Саня, то стекло пиздец. Вот размазал ты было вообще по-конски. На марке катаемся, да? Только почему-то я не за рулем. Да, это вообще не важно. Не видно тут этого ручника. Слава, расскажи, почему я не за рулем? Потому что Ну, машина уже не твоя. Ну как это не моя? Конечно. Че, куда едем-то? Рассказывай. Радика едем. Бать. Радика? Toyota Land Cruiser, правда. Нет, а самое начало. Ага. Начало от конца. Едем, короче, на марке. Я почему-то не за рулем. Славка за рулем у нас. Нет вот этого рычага дикого. Слава, рассказывай, почему? Почему ты за рулем марка моего? А, потому что я хорька продал. Хорька продал. 3 дня назад. Так, а по тормозам? Что по тормозам-то? Ты вот менял колодки, там, диски вот эти. Скрипело, не скрипело? Все четко вообще. Все поменял, все диски. Даже колодки не менял, потому что были хорошие. И все перестало скрипеть. Как? Так. Представляешь, бред какой? Багровый свет, каждый чем-то прогрет. Выдают. Случайно нашел, блядь, еще грохочет сзади. Думаю, ну как так, нахуй, блядь, все целенькое и это. А тут вон, смотри. Представь, я вот только чуть-чуть надавливаю. А у меня как будто ходовки нету. Защита. Здесь горловина идет, вон. Бак защита. Представь. Вот это жесть. Короче, стойку поменял. Посмотри, мне газа вообще не было. Она назад вообще не идет. Стойки год. Едь. Представляешь, вот это бучее название. Крутяк, нахуй, самый. Жир. Чисто нахуй. Где-то косячок небольшой есть. Вот тут вот. Вот тут. Но я думаю, лучше я все равно бы не нашел. Но здесь как вмятинка, вот как лежала, видать. А так все, блядь, тоже небольшая вот вмятинка. Ну нихуя мне с этим сравнить. Насколько тебе интересно? Столько же. Вот это вот действительно факт. Ну, получается, проблема была в этих дисках, да? Да, диски, скорее всего, может быть, мененные, какой-то давно ставили. Не знаю. Китайские, может, какие, да? Может, китайские. Я подставил хороший, зад Япония, мерит. Что Корея, что нет. Ну, передние Майлз поставили, да? Майлз, да, сзади Нипск. Нипск, Ниберафт, написано Япония. А Майлз ты во Владимире брал, да? Почем они там встали? Перед почем? Перед что-то рубля 4 с копейками, там, 4200, 4,5 назад, 2200. Ниберафт. По колодкам так. Все, проблема ушла. Скрипение и взад, и вперед, и вот вечером вообще пофиг. Ничего не скрипело. Ну, человеку сейчас будет четко ездить. Да, радоваться и ездить, что никаких скрипов и тому подобное. Сейчас едем за браником. Toyota Land Cruiser Prado. Да, за место хорька сейчас будет Славки Прадо. 99-й год. Или какой-то, 8-й. 89. Но мы его еще не смотрели. Сейчас мы его едем только смотреть. А дальше будет видно. Горные ключи. Кировский район. Еще кондиционер включается. Дома тоже включать. Так а что хорька решил продать? Надоел? Не, хорек хорошая машина, мне понравился. Решил продать, денег заработал, да и все. Вот и продал. Уже надо дальше двигаться. Так а Прадо почему? Потому что Toyota и высокая машина. Понравилось, короче, на высоких гонять, да, машина? Да и вообще джип по факту. Хочу попробовать. Даже не думал, что буду прадить. Ну, а Хорек
Маркова? А Марка что? Ну, погонять там, то все. Марк-то вот есть. Не надо, я всегда готов. Да, у Сашки есть Марк, вот он. Такой Погонять. красивый. Что, 2 Марка, блядь, можно сказать, в одной семье, это уже перебор. Смысла нет. Так что, хорька жалко? Да не, мне вообще, когда я машины продаю, мне их не жалко. Мне кажется, самое было жалко это Марка этого, сотого продавать. Не, Столько лет чисто в семье. мне гасился. вообще не жалко. Ни одну машину. Лучше никогда не жалеть, что делаешь. Ты же обоснованно это все делаешь. Без каких-то там, блядь, всяких нахуй причин. Просто взял и продал. Да, потому что надо просто потребности в другое уже. Конечно, заправка где? Машины другие уже, другие деньги. Ну и по факту Toyota, еще раз Toyota, все. Да, был вот Субарик. Субарик, кстати, тоже продался. Все, не понравилось вообще. Надо было что-то помягче. Ходовая у него, конечно, просто атас. 150 едем, блядь, разговариваем даже вообще. Да, спокойно он вообще шпилит. Газу абсолютно не дают. Давай 5-й Марк, что? Тема. Двухрычажка спереди, сзади. Решает. А, Там. нет, спереди получается двухрычажка, сзади много рычажек. Ну, в принципе, маркообразная, что. А там приедем на место, покажем Прадик. Да, Прадика В посмотрим. каком состоянии. Два варианта есть. Вот сейчас едем, который смотреть. 99-го. Вариант. Да. А есть еще один. Уже посмотрели. Да, мы посмотрели. Хороший вариант. Он последний. Да. Он будет последним. Нормально? Да? Нормально. Дорога вот царька, хрен называют. Дорога, ну вообще пойдет. А знаки почему здесь? Дикие. 70, 50, 40, 30, 20, 0, да? 0. Приехали. Минус 10. Да. Задний включай. Даже Пандора, он пишет яма. Я? Да, пишет яма на дороге, вон. Хуа-хуа. Улица Оленева. Едем. Блин. А? Улица несбитого оленя. Такая тема, короче. Сосиска. Что-то там, всякие эти соусы, да, Виталий? Поверните направо. Помнишь, что там? Френч-доги называется. Вообще тема классная. Почем они? 100 с чем-то, да? 120? Я что-то даже не помню. 130 рублей. 130 рублей. Классная тема вообще. Вот, сейчас подшились такими темами.
Тут кофе. Прям дальше. А, автостанция. Здесь, походу, да, стрела? Да, это магазин автостанция. Да? Да. Хотя хер его знает. Нет, авиабилеты Авиа, да? в магазине, да? Вот и Прада. Я закрою тебя все. А че он встал так стрёмно, да? Не видно ни хера. Блин, хоть бы нормально был, да, ведь, Олег? Аппарат. Че он с кофем туда? Ну а чё ему стесняться? Ну чё? Мертвый. Дизель мертвый? Да. А ты что там, как у того, точно так же хуй щуп. Не знает он. Сейчас вспомни утром, что я говорил. Все он знает. В горных ключах. Все, крест. Все он знает. Сапунит как конь, блядь. В смысле, он говорит, типа, быстрее давай или что? Он занят? Да. Ребятки, давайте быстрее, времени нет. Вообще, все. Ну да, мне так и хотелось сказать, да вообще хуй. Че тут, блядь, поздороваться приехали, что ли? Ну, 800 тысяч поставьте, да, я тут типа занят. Уедь вообще ошалевшие ребята. Че, в чирку тулим, да? Ну. Давай тогда открывать или что, этот автокод смотреть? Сейчас приедем. Чирки мы его уже весь облизали, видишь, как бы там. А что, варианты больше не стреляли, да? Владик только, Владик сам знаешь, ехать. Да, это пиздец, конечно, конечно. Время хочешь потерять, Владик, да, все на рассказе. Легче, чем даже здесь будут рассказывать. Надо открывать, давать мне номер и узнавать. Я не буду звонить даже во Владику. Вот же, даже вот он, владелец. Он вообще не во Владике. Он вообще в жопе какой-то торчит и лимон продуливает. Какая разница где? Во Владике это все восстановленное будет. А это вот, мертвяк вообще даже не восстановленный. Хера Не сердечко. двигает, сразу все понятно, хули, надвигло, сдвигает. Че, думаешь, это все температура? Ну, потому что она под рукой. Посмотрели мы его и быстренько уехали. Мотор мертвый. В горных ключах. А что, он газит или как снова? То же самое. А, щупки давит. Черниговский. Тут, наверное, 20 тысяч дешевле. И мы его еще не смотрели даже. А у него уже проблемы. Ну да. Смысл вообще? Ну да, то, что он говорит, ребята, у меня времени нет, а давайте быстрее. Да, это уже все. О себе стало понятно. Сказал по телефону, что запустить, никто бы не поехал. Ну да. They want the drug.